Волонтери дедалі більше беруться до справ в одному з найбільш корумпованих міністерств України. Як вдається боротися з саботажем та бюрократією в міністерстві оборони, будемо розпитувати у волонтера та військового інструктора Костянтина Лєсніка. Пане Костянтину, доброго вам ранку. Доброго. Ну ось знаєте про службу в Тилу і про те, як там блукають документи від указу президента до кінцевого виконавця, вже просто складаються якісь певні легенди, так не кажучи вже про те, скільки часу потім залишається на реальне виконання та цього завдання. Вы Ви про це знаєте не, ну, на щуток, зрозуміло. Це насправді не перебільшення? Вы понимаете, это не преувеличение, безусловно, потому что вот эта бюрократическая машина, она досталась нам с советских времен, но тогда была плановая экономика, да, то есть она была заточена под плановую экономику вступили в новые реалии, а система, она, в принципе, ну, очень мало трансформировалась. И она очень громоздкая, очень тяжелая, очень тяжело управляемая. Никакие процессы там не автоматизированы, то есть, как вот считали на счетах, да, вот примерно то же самое сейчас происходит. Поэтому отнюдь не легенды, не буду никого радовать. Ситуация весьма Не хорошо, так. Ну, я ось знаю, що волонтери за сприяння міністра оборони дедалі більше долучаються до роботи саме в Міністерстві оборони, і нещодавно їм вдалося здійснити навіть революцію в окремому взятому відомстві. Розкажіть про це докладніше, і власне, що це за нове управління. Смотрите, я в принципі достатньо недавно вступив в волонтерську організацію, тому що я владівався волонтеризмом, да, скажімо так, але немножко в другой парафії. Меня вызвали ребята, как одного специалиста по снаряжению, попросили поучаствовать. И вот так вот я ну, проконсультировать даже так. И вот я остался в этой схеме, потому что у меня есть большой опыт, как это в мире происходит, на самом деле, как американская армия работает, система снабжения и всего остального. А, удалось, потому что ну, много было катализаторов. На самом деле, вот с той группой волонтеров, которые работают, это все уже взрослые, самодостаточные люди, как правило, это удачные бизнесмены, и, ну, как, как американцы говорят, self-made, да, то да. есть люди, достаточно понимающие проблему и пытающиеся решить. То есть, нами было предложено, министру обороны создать, скажем, прототип будущего, будущей системы снабжения, отдельное госпредприятие, которое бы э, на специальных операций обкатало бы э, систему снабжения, вообще принятие решения, проведение тендерных торгов. Мы хотели как бы, показать, как сейчас работает и как можно да, работать. Да? Да. Но вот какой-то момент времени э, мы проанализировали, вот когда мы начали уже потихоньку с системой стыкаться, наша организационная группа, между э, прочим, нами занимается одна из серьезных консалтинговых фирм, она просчитывает нам э, все бизнес-процессы, когда мы начали все-таки вот к концу года сталкиваться с уже существующей системой, мы поняли, что она пытается нас переманить на свое поле, заставить играть по своим правилам, а, о чем было сразу такой, в достаточно жесткой форме доложено министру обороны, после чего он сказал: ну ребята, как бы мы будем тут разговоры разговаривать или будем делать реальной реформы. И после чего мы, вот, скажем, после одного-двух ночей мозгового штурма, мы выработали систему, что сразу же мы меняем. Да, мы идем в банк, мы э, систему, которая... Пусть плохо работает, но хоть как-то там работает, так. мы ломаем на корню. Это будет создано новое управление, ну или департамент, еще вопрос э, штатной структуры и названия, тем более еще как бы ну, далеко от этого. Это вот еще неделя, мы тогда решим. Которая поглотит в себя службу тыла в полном объеме, и будет заниматься ее реструктуризацией, причем реструктуризация вот радостную утреннюю весень пронесу она будет достаточно быстро, потому что да, у нас, нас нет времени больше, на раскачку, ситуация, быть, ситуация очень плоха, мы воюем э, конца и края, честно говоря, война. В достаточно швидко, это в какие термины? достаточно шо, шо, швидкие термины, это шо, через скидки? Э, да, это все будет быстро, потому что ну, ситуация катастрофическая, то есть 2-3 месяца у нас есть, чтобы создать новую структуру, отсеять зерна от плевел, оставить, возможно, провести какую-то Собеседование, скажем, со старыми сотрудниками, потому что есть действительно достойные ребята, которых мы оставим, это будут новые штаты, и опять же, все это не просто в нашей голове, это просчитывает консалтинговая компания очень так. серьезно. все наши бизнес-процессы, э, будет автоматизированная логистика, то есть мы к этому идем, естественно, что нам придется долго разгребать, потому что я не говорю, что старая система виновата, ну, банально, те же склады, которые заполнены какими-то касками 43-го года, так. с ними надо что-то делать. Скажите, а вот уже такая стала нещодавно. давно Відома історія, що вдалося відбити важку техніку, яку збиралися відправити на експорт, ну замість того, щоб надати її нашим воякам, і виходить, що виходить, що потрібно воювати якось на два фронти із сепаратистами, і з Укроборонпромом. Так, да, розумієте, проблема в чому? От опять же, коли ми почали спілкуватися близько з системою, то ходити на якісь консультації з різними департаментами міністерства оборони. От я лично для себя опять же, може, я ошибаюсь замітила одну характерну черту, що Вот э, там война идет, да, то есть люди погибают, каждый день мы видим это только официальные данные, а, а там жизнь не меняется, вот она как-то вот, люди не напряжены на своих рабочих местах. А, возможно, это связано и с тем, что, ну, у нас есть контракт танки поставлять, вот мы, нам надо в стране там миллиарды заработать. Ерунда, что эти же деньги опять будут потрачены на покупку того же вооружения, ну, а кого это волнует? У меня свой маленький фронт работы. Возможно, з этим связано, то есть не вся страна еще осознала, що если ми за три буквально месяці серйозно не поменяем отношение к вооруженным силам, то чим ми займаємося, серйозно не наладим слабження, обучение, целый комплекс вопросов, которые надо очень короткі сроки решить, то возможно не будет страны. Люди как-то странно к Скажіть, А ось те, що представники фірми «Укрінмаш», держконцерну «Укроборонпром» підписали контракт з американською компанією Баред Фарамс. Як ви оцінюєте ось цю першу годину, от її цінність, ну як експерт? Смотрите, я. не знаю, у, ну, как бы результатов э, этого договора, но пара это лучшие в мире снайперские дальнобойные, скажем так, винтовки калибра 50 ББГ. Э, безусловно, есть еще несколько, пару-тройку компаний, которые производят э, дальнобойное снайперское оружие, которое нам сейчас крайне необходимо, потому что дистанция ведения да. огня, огневого соприкосновения очень сильно увеличилась сейчас на поле боя. Здесь с насилием артиллерии и так далее. То есть нам эти винтовки нужны. То это самое то, что сейчас нам потребно, это правильно. Да, я, ну, как? Ну не знаю, сказать, что это решит, вот, все решит, да, это ну, вот. Разумело, Вун, вунде... некая решать? вундервафа, как немцы говорили, что вот оно вот все изменит ход истории. Нет, ну безусловно, нам это надо. У нас нету ни аналогов создавать свое бесполезно создавать свой боеприпас, свой калибр. Бесполезно. Есть опробованный боеприпас, опробованная система. И воюют лучшие спецподразделения мира. Это винтовка. На Вопрос цены, но это все вентилируется очень запросто, потому что компания Барт, я знаком с руководством, достаточно открытая, у них цены, вопросы цены можно посмотреть на их веб-сайте, они ни для кого не скрывают. То есть, если цена закупки, она ну, меняемая, это можно следить двумя нажатиями клавиш. То это вполне дуже удачний контракт. Очень удачний. Зате, ну в насамперед, мені залишається, щоб побажати вам успіху в боротьбі з цим бюрократією та заботажом Міноборони. Тримайтеся ми разом із вами. Дякуємо за цю розмову. Спасибо вам, що пригласили.